Thank you.
сегодня делаете, я вам скажу, надо снять шляпу и поклониться за то, что вы вот эти традиции передаете в будущее нашим детям, нашим внукам. И это очень здорово. Вы знаете, я недавно был, этим летом, был на фестивале, гуцульском фестивале в городе Коломыя. И там были, с Прибалтики были поляки. Вот поляки посмотрели и сказали, как здорово, что вы не потеряли свои традиции, что вы их сохранили, что вы их приумножаете и так далее. Я вот то же самое хочу сказать вам. Спасибо вам огромное за то, что вы вкладываете такой труд. Прекраснейшие дети, красивые, нарядные. Дай Бог здоровья вам. Развиваться дальше и передать поколение нашей традиции. С наступающим праздником, будьте здоровы!